Всем привет, меня зовут Паша, вы смотрите Geek Sputnik TV, и сегодня мы продолжим ту тему, которую начал Wylsacom, о том, как покупать iPad в Америке. Давайте начнем. После того, как Wylsacom вам все объяснил подробно о том, как покупать iPad в Америке, я вам расскажу, что происходит на нашей стороне, какой у нас есть выбор, как вам это посылать, и на те моменты, которые вам стоит обращать внимание. Давайте начнем первым. Первым начнем с коробки. У меня здесь как раз лежит коробка. Вот как бы большинство вещей вы должны заказывать через Express International Mail. Почему Express International, а не так, как было сказано в видео Wylsacom Priority? Потому что Priority вам подойдет для тех вещей, которые, могут быть, не очень дорогие вещи. И эта посылка не дойдет к вам домой, она дойдет на вашу почту, где вам придется это забрать. Плюс Priority Mail вы не сможете прослеживать, то есть не всегда. Иногда они позволяют, но очень часто они вам не позволят прослеживать весь путь вашей посылки из Америки к вам в Россию. Еще одна причина, почему я советую Express, а не Priority для дорогих вещей, это потому что Express Mail, во-первых, вам его привезут к вам домой. То есть вам привезут его домой и вам его не отдадут, если вы за него не распишетесь. Также Express Mail удобен тем, что вы можете следить за всем путем этой посылки. То есть от того, как я ее высылаю, скажем, или кто-то вам высылает ее здесь, и до того, как она дойдет до вас там, где вы живете. Они практически покрывают всю Россию. То есть я посмотрел там на списке, там было всего лишь несколько мест, в которые они не довозят на дом, а практически остальные все части России вам привезут эту посылку на дом. Коробка будет выглядеть вот так вот. Это называется Express International Mail, Medium Box. Вот просто в сравнении, да, вот, например, если вы покупаете iPad, в сравнении с iPad она будет вот так вот. То есть вот так вот выглядит iPad по сравнению, коробка iPad по сравнению с этой коробкой. Размер коробки: длина 34,6 см, ширина 30,16 см и глубина 8,57 см. Да, еще интересно, есть два разных вида коробок. Есть такая же коробка, она тоже считается Flat Rate International Express. И эта коробка по форме немножко другая, и также у нее другие размеры. Длина у нее 27,94 см, ширина 21,59 см и глубина 13,97 см. Еще одна интересная вещь, это как здесь рассчитываются посылки. Цены на посылки рассчитываются очень интересно. У них есть такая вещь, которая называется Flat Rate. Flat Rate это значит, что до какого-то веса и до какого-то размера, вот, то есть вот такая вот коробка, все то, что вы сможете в нее поместить до какого-то веса, будет стоить одинаково. Неважно, что в этой коробке находится. То есть вот да, и вот такая вот коробка. Здесь у вас сверху будет наклейка с вашим адресом. И я вам советую, что делать. Если вы заказываете это у кого-то на eBay, особенно если вы это заказываете у американцев, которые не разговаривают на русском языке, конечно, они могут написать адреса русские совсем не такие, как наши американские. У нас здесь все пишется по-другому, у нас совсем по-другому. Мы сначала пишем номер, то есть сначала имя, потом номер дома, потом улицу, потом город, потом штат, zip-код и страна. У вас это пишется немножко по-другому, поэтому то, что я вам советую сделать, это, если вы заказываете у кого-то на eBay, обязательно пошлите им ваш адрес, как он должен быть на русском языке. И попросите у них это вырезать и наклеить сверху коробки. Почему? Потому что в случае, что они что-то не так напишут, и когда оно придет к вам в Россию, они не смогут разобраться, что там написано на английском, потому что он просто сделал ошибку, потому что он просто не знает, какие города в России или как пишется адрес, там всегда будет наклеен тот адрес, который вы сами написали на русском языке, и ваша почта уже сможет разобраться, куда эта посылка должна дойти. Если вам посылают эту посылку отсюда с Америки, убедитесь, что если она едет к вам в Россию, что она не стоит больше 1000 евро. Если эта посылка будет стоить больше 1000 евро, если я не ошибаюсь, вы заплатите 30% от суммы вашей посылки. Поэтому, если уже получается больше, чем 1000 евро в месяц, я вам предлагаю разбить это на две посылки, заказать одну на свое имя, другое на чье-то другое имя, или просто подождать месяц и потом заказать это отдельно, потому что переплатить в этом случае за пересылку будет вам дешевле, чем заплатить на вашей таможне пошлину. Еще какие вещи я вам хотел сказать? Да, если вы хотите заказать... Во-первых, давайте поговорим о eBay. Я извиняюсь, что я так все это рассказываю, но я все рассказываю из головы. Если вы хотите заказать
через eBay. Не забудьте, что у eBay есть также свои минусы, а одни из минусов eBay это то, что вы заказываете просто у человека, а не у магазина. И очень часто то, что получается, что эти люди могут вам что-то не выслать, потом придется этим заниматься. Обычно все будет нормально. Но я могу рассказать от своего личного опыта, что бывают и проблемы, и бывает, что вы что-то заказали, человек вам не выслал, потом, то есть, опять же, не бойтесь, вы, скорее всего, деньги свои не потеряете. Если вы можете доказать, что вам это никогда не выслали, или что вам выслали и пришло что-то другое, если вы можете это доказать, eBay обязательно встанет на вашу сторону, и вы получите обратно все ваши деньги, так как они эти деньги могут взять у этого человека без того, чтобы, без того, чтобы он им переводил какие-то деньги. Они могут автоматически зайти, поскольку все происходит через PayPal, и автоматически снять с PayPal деньги, даже если тот человек не согласен это платить обратно вам. Поэтому, то есть, это все будет решено, поскольку eBay владеет компанией PayPal, и это одинаковые компании, получить деньги обратно, обычно проблем у вас не должно быть, особенно потому, что, селлеры обычно сами решают свою проблему, но если вы попадаете в ситуацию, где вы не можете решить эту проблему с продавцом, eBay вам с этим поможет. Единственный минус с этим, это то, что вам придется потратить очень много времени и достаточно хорошо знать английский, потому что вам придется защищать свою позицию. То есть объяснить, что произошло, вам придется с ними разговаривать или по телефону, или еще более сложно это, если вы с ним будете переписываться через email. То есть, опять же, eBay это отличное место, где вы можете покупать вещи, но не забудьте, что если вы попадете в такую ситуацию, вам придется объяснять все eBay на английском языке, и вам придется это объяснять все подробно. Поэтому вы должны об этом думать, и если вы считаете, что вы можете без проблемы это делать, тогда eBay это отличное место, где вы можете покупать вещи. А еще одна интересная вещь про eBay, которую я вам хотел рассказать, это что когда вы заказываете на eBay, eBay берет очень много денег у самого продавца. То есть сначала продавец платит eBay за то, что eBay помог им продать вам какой-то продукт. После этого еще за перевод денег. А здесь практически все, если вы хотите покупать в Америке на eBay, практически все будет происходить через PayPal. Очень редко, что продавец согласится у вас просто взять кредитную карточку. Поэтому, если вы хотите расплачиваться, делайте, посмотрите видео Вилсакома, он покажет, как это все делать через eBay, через PayPal, потому что PayPal это та вещь, которую мы тут в Америке практически все переводим один другому деньги. Так вот, и после того, как продавец вам продал что-то на eBay, он, кроме того, что заплатит eBay, он еще заплатит PayPal сверху этого деньги, там, если не ошибаюсь, по-моему, eBay берет 14%, и еще PayPal берет, там, я не помню сколько, 3,5, по-моему, я точно не помню. Но в любом случае, все то, что продавец, конечно, будет сам платить, он эти все растраты переводит к вам. То есть, опять же, eBay очень отлично подходит для того, чтобы... это отличное место для того, чтобы купить, может быть, продукт, который не очень популярен. То есть, например, куклу Стив Джобса или провода из Китая, какие-нибудь там, я не знаю, там USB-провода очень дешевые. Вы можете от китайцев купить USB-провод, я не знаю, за $5. То есть за $5 у вас будет и провод, и вам еще его пришлют в Россию. Но такие вещи, например, как iPad и, скажем, фотоаппараты и более дорогие вещи, я вам, опять же, хочу напомнить, что, во-первых, вы должны убедиться, что если будут проблемы, вы сможете на английском отстоять свою позицию, объяснить, в чем проблема. А во-вторых, обычно такие вещи не будут намного дешевле, чем если вы пойдете и купите их официально через сам магазин. И здесь есть разные места, где вы можете пойти купить. Одно это будет Amazon. Amazon это один из наших самых больших магазинов. Я думаю, многие из вас с ними знакомы, но Amazon не будет продавать никому, кто живет не в Америке. Ну а второе место можно просто напрямую пойти и купить через apple.com, скажем, если мы говорим о iDevice. Здесь вы можете использовать такие сервисы, например, как мы предлагаем, где вы с нами связываетесь, говорите, что вы хотите купить, и мы вам помогаем это покупать, и берем небольшую сумму за то, что мы занимаемся вот этим. То есть для нас нам надо пойти в магазин. Мы очень часто, что мы делаем, мы вместо того, чтобы ждать продукты от Apple, например, пока они придут, мы идем, например, в магазин и сразу покупаем, высылаем. Тогда не приходится ждать, например, 2 недели iPad, как сейчас очень многие приходится им ждать 2 недели, пока он дойдет до нас. Мы сразу идем в магазин, мы покупаем этот iPad, пакуем его, вам все очень подробно объясняем, едем на почту, сдаем, получаем tracking number, который мы вам пересылаем, и вы можете следить за этим iPad, пока его вам не довезут напрямую на дом.
За посылкой можно будет следить через веб-сайт Почта России, а после того, как вы получите трекинг номер, вы сможете его вставить вот сюда вот, в почтовый идентификатор, и там у вас будет написано, в какой стадии сейчас ваша посылка, где она находится и примерно, когда она до вас дойдет. Да, то есть вы можете это сделать через нас, пишите нам, система достаточно простая. То, что мы решили сделать, мы хотим на это тратить как можно меньше времени, и чем меньше времени мы на это тратим, тем меньше мы у вас берем деньги за наше время. Поэтому мы решили как бы это все превратить достаточно как flat rate. То есть система примерно такая, что любой продукт, который вы выбираете, ну, в этом случае мы будем говорить про iPad, это стоимость iPad, и у нас здесь стоимость налога, а в нашем штате налог 7%. Ну, в нашем штате он 6%, но в Филадельфии он 7%. Так вот, у нас, то есть, если вы хотите iPad, это стоимость iPad плюс 7% налога. А вторая вещь, за которую, это пересылка. Пересылка, которую мы используем, это Express Mail International, за которую мы берем $65. За $65 вы можете туда положить по весу, это получается 2,26 килограмма. То есть 2 килограмма, .26. Я извиняюсь, если я неправильно говорю. Но, то есть это что туда можно поместить? Туда можно поместить iPad и еще купить аксессуары. Еще одна вещь, которую мы добавили, это страховка. Страховка стоит $5. Мы нашли новый, как застраховать. За $5 вы сможете застраховать. Что вам страхует? $5 это как раз будет на 1000 евро. То есть это максимально. То, что вы сможете положить в коробку, будет застраховано за $5. За свой сервис мы берем $50. $50 мы берем, это просто то время, которое нам берет поехать купить вам этот продукт в магазине, после этого запаковать, заполнить все бланки, потому что мы должны заполнить таможню, бланк, который для вашей таможни, мы должны заполнить адресовый бланк, пообщаться с вами и отвезти это все на почту. Мы за этот сервис берем $50, и как бы, если вы считаете, что это дорого, мы извиняемся, но это сколько нам берет просто по времени это все сделать. Да, и последнее, то, что получается, это перевод денег. Мы принимаем деньги через PayPal, как большинство, как я уже говорил, людей в Америке. Перевод денег стоит 3,9%. То есть от конечной суммы вместе с пересылкой, продукт, налоги, все-все-все. То есть вот эта сумма плюс 3,9%, и это будет конечная сумма всего вашего заказа. Еще одна интересная вещь, которую я хочу рассказать, это поскольку есть у нас очень много разных магазинов, вы можете пойти в любой магазин практически и посмотреть, что у нас здесь продается. То есть, включая у нас есть очень хорошие магазины, как Amazon и Newegg. Newegg это большинство всякие компьютерные детали, а вот на Амазоне вы можете найти очень много электроники, и там очень хорошие цены. Почему? Потому что то, что Amazon делает, Amazon это как бы одна платформа, где многие магазины продают свои продукты, поэтому там очень много конкуренции между разными магазинами, и поэтому там можно часто получить очень хорошие цены и расценки. Еще одну вещь, которую я хочу заметить, вам нужно начинать следить за американскими праздниками. И почему это важно? Следить за американскими праздниками, это значит попадать на все американские sales. Sale это как акция, да, по-моему, так называется на русском. В Америке, когда праздники, очень часто падают цены на многие вещи. Конечно, самые большие скидки это у нас на Christmas, когда здесь Рождество, здесь очень многие продукты продаются по специальным ценам, очень большие скидки, поэтому это как раз то время, когда вы хотите зайти, скажем, в такие магазины, как Amazon или разные другие магазины в интернете и посмотреть, какие там есть скидки. Интересные веб-сайты, на которых можно найти эти скидки, один из них называется sleekdeals.com. Опять же, у нас на это все будет в наших шоу-ноутс будут на это все ссылки. На этом Sleek Deals это люди, которые туда заходят, и они специально то, что они делают, они выслеживают разные скидки, разные акции, которые происходят в магазинах, и они их все туда выставляют и рассказывают, как это все можно купить, какие коды для этого нужны. То есть Америка это вообще такая страна, которая на все живет на скидках. Если за этим хорошо следить, вы, наверное, некоторые продукты можете купить практически по полцене, чем они продаются в обычное время года. Но опять же, это очень часто работает для тех продуктов, но не для iPad, скажем. iPad сейчас вы, конечно, дешевле намного не купите, потому что их просто сейчас все скупают и все их сейчас хотят. Но если вы ищете что-то другое, очень часто вы можете купить намного дешевле. Поэтому следите за праздниками и следите вот за такими веб-сайтами, как sleekdeals.com.
Поэтому, смотрите, eBay это, как я уже говорил, это интересное место, и если вы чувствуете, что вы можете общаться по-английски и спокойно все объяснить в случае, что вы что-то потеряете или если что-то произойдет, тогда eBay это отличное место для вас. И вы можете там покупать очень много вещей достаточно дешево. Опять же, eBay, там большинство вещей, которые там будут продаваться дешево, это вещи, которые не очень популярны и на которые очень много, то есть сейчас их находится на рынке. А так, то есть заходите на Amazon, там цены ничем не хуже, и там немного более проще все происходит, поскольку вы покупаете от магазина, а не просто от какого-то человека, который вам это продает. Еще также очень интересная статья про eBay была на gridor.ru. Опять же, у нас это будет все в ссылках, зайдите, почитайте, они там рассказывают про разные бизнес-модели и как люди продают и как делают деньги на eBay. То есть, если вы с этим немножко более лучше ознакомитесь, как бы вы сможете понять, в чем заключается вся эта система. Ну и вот это практически все. Я надеюсь, что если у вас какие-то еще остались вопросы, мы будем с Вилсаком делать лайв в понедельник. По вашему времени это будет 9 часов по московскому времени, поэтому вы можете писать вопросы Вилсаком, и мы обязательно будем стараться на все это ответить в нашем лайв-эфире. Также у нас будет ссылка на все наши расценки, если вы хотите заказать что-то через нас, мы будем рады вам помочь. И, конечно, вам объяснить всю эту систему еще раз, если у вас есть какие-то вопросы. Ну, а так это было все. Я извиняюсь за такой, как бы, немножко несобранный формат, но я пытался рассказать вам все то, что мне пришло в голову, и все то, что я записал себе на бумажке. И, опять же, да, если у вас какие-то есть вопросы, пишите нам. Опять же, не забывайте оставлять нам комменты, подписываться, оставлять нам лайки. Мы на Google+, Facebook, Twitter и, конечно, ВКонтакте. А мы также на gridor.ru. Ну и заходите к нам на веб-сайт, у нас сейчас как раз появился форум, это geeksputnik.tv/gsforum, там мы отвечаем на разные технические вопросы и насчет продаж, заходите туда, ну и все, да, увидимся в понедельник, лайв, всем пока, это был Geek Sputnik.